Привет, и как вы видите, я нахожусь в самолете, да? Да. И видно, как. В общем, я еду в Крым, в город Саки. Если вы там были, обязательно напишите мне в комментариях. Сегодняшнее видео у нас будет типа влога. Нет, сегодня у нас будет типа людей в самолете. Если вы готовы, то поставьте лайк и начнем. Соня. Король. Телефоном как-то скучно. Какие наряды платья. Это мое. Дай журнал. Нет. Давай, сказала. Ха. Слишком светло. Закрой окно. Как-то темно. Открой окно. Слишком светло. Игроман. Видеоблогер. Всем привет, ребята. Надеюсь, вы поставите лайк под этим видео, потому что сегодня я еду в Крым отдыхать. Наконец-то. Аллилуйя. Что ж, ребята, подписались, на колокольчик нажали, и теперь начнем. Любитель селфи. Тошнотный мешок. Все нормально. Ты мешок. Мне нечего делать. Рэпер-певец. Меломан. Ученик. Так, я еду в отпуск, но надо сделать еще домашки. Чап. Так, надо проверить. Так, это еще эти конфетки в сумке. Да, все, я готова к полету. Любитель соцсетей. Так, полный сбор соцсетей готов. Можно приступать к полету. Инстаграм. Лайк. Лайк.
картошка. Пожалуй, что это? Не важно. Конфеты какие-то. Кто это тянется за моей рукой? Что за Миллер белый шоколад? Новый вкус. А попробую-ка я. Очень интересный вкус. И вкусный вкус. Не зря эта рука тянулась к этой конфетке. Ну ладно, так уж и быть, держи. Пау. Это были все типы. Напишите в комментариях, какой тип. А вы и да, я все еще ем Миллер. Да, не забывайте поставить лайк, подписаться на канал. Но, да, я хотела бы вам показать мой самый любимый тип, которого вы сейчас увидите. Начнем. Бояка. О, боже, мне так страшно. Надо закрутить ногу. Вдруг я еще... Застегните, пожалуйста, ремни. Да, точно. Это надо делать в первую очередь. Так, еще ремень. Еще. Надо проверить вами режим. Нельзя закрывать. Срочно. Стоп, а вдруг сюда подложили бомбу? Обычный человек. Все 06. Нам уже час лететь. Все нормально. Повторяльщик. Что ж, и на этом точно все. Если тебе понравилось это видео, то поставь лайк. И мне в этом помогла моя сестра Лиза. Привет, я помогала снимать видео. Если вам понравилось, то я уверена, что вам понравилось. Мы снимаем с вами все, летим в отпуск. Так что всем пока. В общем, внизу есть лайк. Вы нажмите на него. Ниже есть кнопочка красная подписаться. Нажмите тоже обязательно на нее. Рядом сразу тоже появится колокольчик, и вы просто обязательно нажмите на него. Это самое главное. Но если вы все это сделали, я вас особенно люблю. Нажми. Короче, поставь, нажми, включи, напиши.